Привет, ребята! Хочу вам рассказать про браслет выживания с Китая. Как им пользоваться, кто не знает. Что им вообще можно делать. Он пришел, правда, не с тем, что заказывал. Заказывал я огниво. Огниво не положили по какой-то причине. Я выяснять не стал, потому что бесполезно. В общем, сделал я сам огниво. Вот такое вот небольшое огниво. Вот здесь отверстие, которое должно быть для него. Вот сюда я засунул его и сделал маленькую крышечку такую. Вот так. Ну все, оно не выпадает, самое главное, держится хорошо. Вот. Это по огниву. Здесь дальше есть ножик еще. Вот такой вот ножичек. Его пришлось немножко подточить. Снять краску. В частности, вот здесь, где пилочка. Здесь пилочка. Вот здесь краску пришлось поснимать, потому что он не работает с краской, скажем так. Ножичек достаточно острый. Вот. Вот возьмем, занем тут бумажки, скажем так. Ну, резать можно. Но чуть-чуть подправить пришлось его. Запас веревки, я не знаю, сколько здесь примерно. Еще не расплетал его, пока он не пригодился. Здесь есть свисточек. Типа свистит. Вот. И компас. Вот он компас. Вот он свисток. В принципе, если у вас ничего под рукой совсем уж нету, то можно с этим браслетом попытаться выжить в лесу, потому что вы можете уже порезать что-нибудь, ту же ветку какую-нибудь срезать, уже реально. Запас веревки у вас есть. Ну, можно, конечно, сделать лучковую дрель и ей развести костер. Ну, а проще я, конечно, взял вот это маленькое огниво. Его практически не видно, что оно из себя представляет. Тоже отвалилось от старой китайской зажигалки. Кусочек огнива. Не зажигалки, вернее, это вечной спички, скажем так. Вот остался кусочек. Сейчас попробуем развести огонь вот этим ножом, вот этим вот огнивом, скажем так. Вот у нас вата есть. Вот огниво маленькое. Вот этот ножик. Проверим, как оно работает. Ух ты. Да, не очень удобно держать его, конечно. Самое главное, что искра есть. Надо немножко, наверное, расправить вату. Попробовать. Искра есть. Да. Неудобно держать его. Еще и выскакивает. Ну, в экстремальных условиях, конечно, можно попытаться. Захочешь, разведешь. Попробуем просто ножом. Может, ножом быстрее будет. Попробуем вот так. Оба! Вот так вот, ребята. Все-таки загорелось. Все-таки достаточно крепкая сталь.
все-таки у нас загорелся. Ну, значит, с этим браслетом уже можно попытаться выжить в лесу. Огонь уже можно добыть. Не обязательно вату использовать, правильно, можно же использовать сухую траву, размельчить ее мелко руками. Главное, чтобы она сухая была, и также она загорится. Так что браслет работает, если у вас есть огниво. Ну, огниво, думаю, не проблема. Можно с Китая заказать его. Можно сделать, как в интернете сделать эти огнивы. Там есть куча всяких рассказов. Можно из кремния от зажигалки взять, сделать трубочку, наполовину распилить ее, кремний от зажигалки туда вклеить. И будет вот такое огниво. То же самое. Так что, в принципе, можно выжить в лесу с таким простым набором. Главное, что в лесу? Огонь, чтобы не замерзнуть, и вода. Ну, мы сейчас о воде не будем. Мы сейчас об огне, о том, чтобы порезать. В принципе, нормальный браслет пойдет. Для выживания пойдет. Все. Счастливо. Всем пока.